И Все видели мои недавно два заседания, да, есть действительно люди, а есть, к сожалению, не люди, которые одевают черную одежду, а черный цвет это вообще похоронный цвет, да? То деловой стиль, а кто... ну это черный цвет. Если мы зайдем с вами в судову залу если вы обратили внимание... Значит, столы черные, микрофоны черные, лавки черные, кресла. Значит, ну, то фемиды тоже черные. Как вот, знаете, в черной, в черной комнате, черные-черные обои, да, вот выражу так. То есть человека, когда, который приходит в суд, он уже настроен, ну, видя, да, все равно черный цвет, он очень давит. То есть на стороне на победу, а все равно э, переживает, чтобы, не дай Боже, с ним ничего не случилось. Значит, э, первое заседание мне очень тоже понравилось. Судья, огромная благодарность ей именно за человечность, за отношения, за вызвание меня как людину. А второй, Макаров, э, вы сами прекрасно видели своими глазками, э, который... Не то, что там людина, громадянин, физзасоба, да. А как, ну рак пришел, вот то есть он подумал, что Анжела Рустым, она пришел, прошла как раб, и он с ним может делать, э, делать, разговаривать, как хочет. Я так поняла, его этому учили. Вот хочется взять теперь это данное видео, все-таки отправил еще раду правосудия пусть посмотрят на его поведение, на его отношения. И также все-таки отправлю в отношении начато с личия суда Гошук, которая вымогала с меня деньги. А именно, чтобы я заплатила судовой сбир. Моя информация, вы все прекрасно знаете, дается бескоштовно. И отправлю параллельно в антикоррупционный суд. Пусть разбирается, почему вымогают деньги. Деньги вымогают с людей а деньги вымогают. Пусть, да, это небольшие деньги, но все равно. Значит, так как все прекрасно помнят, что в 2017 году были ликвидированы суды, именно державные суды, да, и створены коррупционные суды. То есть они должны писать не Ржекизовский районный суд, а коррупционный народный суд. На канале у Аннушки Алмазовой есть э, запись э, Сергея Величка с Аннушкой Алмазовой. Они ребята звонили из СИЗО. Есть э, также запись Константина Кириченко. Э, можете послушать, посмотреть. Э, гроши, а не деньги. Ну, так вы сами с ошибкой пишете. Значит, э, я сняла небольшое видео, но я уже выключилась, да, когда э, противник Запорожской областной прокуратуры покидал судовую залу, судовое примещение. Он забыл свои посвечения, Посвящение, э, посвящение прокуратуры. В дальнейшем я хочу такой сделать веселый ролик и выложить туда эту запись. Ну, как можно оставлять свои документы в зале суда. Ну, то есть... Это говорит о том, что о, о халатности его. Надежда говорила, значит, есть единственный остался державный это антикоррупционный суд. Единственный. Ну, если мы возьмем антикоррупционный, да, слово анти, да, приставка анти и коррупция. Коррупция у нас в полных масштабах, просто в полных масштабах. Ну, они же создали написали новый уголовный кодекс. Почитайте, там интересно, я вам говорила, что если э, идет привластение держмайна или э, коммунальной властности, значит, им всего лишь штраф. Всего лишь, ну, небольшой какой-то штраф. Для них штраф, вы же понимаете, это расплюнуть. А если человек выращивает кущи, конопли, а от этой статьи надо еще отталкиваться на нормативно-правовые документы, где разъясняется, сколько а, ты выращиваешь, да, конопли, сколько с какого куста начинается уголовная ответственность, для чего ты ее выращиваешь, там если у вас нашли до 15 грамм, это административная ответственность, если свыше 15 грамм наступает уголовная ответственность. У нас сегодня был предмет криминология. Вообще криминология идет на четвертом курсе, но она у нас на втором. Предмет очень интересный, мне очень понравился. Там, в принципе, надо делать контрольные по выполнять это по криминальному праву и по предмету криминологии. Австралии тоже огромный привет. Значит, хочу обратиться к хейтерам, да, которые после эфира пишут там гадости, типа, ты что, фи... а какая ты не физичная особая? А у тебя фоб, а, Типа, или ты работаешь без лицензии? Слушайте, это ж пишут или будут, да, или а, сами s.b.u не знаю, как расшифровка, ну, просто говорю за те три буквы, когда ко мне домой пришли, то, что у них было, скажите мне, на смене. На политические вопросы я не отвечаю. Как вы относитесь к России? Ну а как вы думаете? Постоянные тревоги, постоянные прилеты, разрушение городов. И когда ваших же берут, да, интервью от Золкин вместе с Дмитрием когда вас ловят, когда вы говорите, что вы идете к нам, у кого кредиты, у кого там в ипотеке квартиры, кто брал микрокредиты, кто вообще не хотел работать, а пришел сюда. Хочу вам сказать больше, что некоторые русские тюрьмы боятся больше, чем войны. Очень интересно такую фразу тоже услышала. То есть, э, идти убивать на войну они не боятся, а тюрьму не очень боятся. Значит, э, поступила информация о том, что вчера Константина Кириченко, это один из четверых ребят, которые незаконно удерживаются по сфабрикованному делу в СИЗО, а по документам это общежитие, возили психушку на свидетельствами. Значит, противник Запорезской областной прокуратуры, швец, не помню мое отчество, неважно, говорил, что у нас всех, кто идет по уголовным делам, будут проходить и по психиатрическую экспертизу. Мало того, что состряпали дело, ушлепошные, трепят нервы, держат нас, скажите мне, удерживают ребят незаконно в СИЗО. Напоминаю, я вышла под залог. Так они еще решили не только наше дело, тело катувать, да, это насильно удерживая в закрытых помещениях, в камерах, но и душу катувать. Значит, Юрия Котова выпустили в СИЗО без застав, без залога вышел, значит, надежда, надежда тоже а, находится в СИЗО. Значит, Павло Ярош а, тоже находится в СИЗО. Те, которые идут за правду, те, которые борются, чтобы Конституция. типа они действительно, да, те, которые вот, говорят за Конституцию, получают по шапке. И физически, и морально. А, и очень хочется, чтобы прекратились все военные действия, потому что... Это точно, Татьяна. Добрый день. Да. Все облакни Потому что идет не только в Республика Украина, узурпация власти. Добрались до наших детей с вами. Это деток в отношении от 18 до 25 лет. А если вы смотрели новости, напомню, да, что хотят обучать детей и мужчин и женщин. Ну и девочек и мальчиков, это с 10 лет, что 18 лет, он уже будет, как говорят не мобилизироваться. То есть он 18 лет уже будет Рэмбо, Представляете? Вместо, вместо детства, да, вместо все подросткового горячие. периода, вместо первой я любви, я да, Как вести, да? вспоминаю, ну, давайте, что такое давайте, первая любовь, да? это прекрасное чувство. Пару штучек. Дети, пару что штучек. будут а делать? Да. Дети будут гонять а на полигонах. Да, и так далее и тому подобное так, вот этого Денсон надо заблокировать, потому что этот ушлепочный, которому надо самому сухари. Да, ребят, студентов хватают, вот 22 года, и они за волосы его тягали, есть в интернете видео, наручники ему одевали. Значит, насколько я помню, что кайданки, они одеваются только за решением ухвала суда. У на сегодняшний день, еще раз повторяю, у нас кроме антикоррупционного суда, остальные все коммерческие частные суды. И вы знаете, как с ними, с этими упрями, ты приносишь документы, да, показываешь о том, что Сбройные силы Украины сухопутные войска, Министерство юстиции, Министерство статистики открещиваются от ДЦК. Привет, Одесса. Но все равно не пишут, что это Збройная сила Украины. Понимаете, вот постоянно говорили, да, что громаду спонсируют. А у меня вопрос, а кто спонсирует ДЦК? Действительно, кто спонсирует ДЦК? В Харькове в подземных школах проводят досковую подготовку школьника. Там, ну, это... А вот вы говорили, что... Ну... ну сайт, на сайте выбросите. Ну, сайт... Вот, <«Люберсити> Ребят, ну что я могу сайт вам сказать? <«Люберсити> что, что У меня нету слов. Все ясно. Хорошо. Да. Все, Все, хорошего хорошо. дня. Да, да. Пробуйте, пожалуйста. Анечка, дай мне куртку, пожалуйста. Поэтому спасибо большое. И тоже интересно, смотрите, у меня предположение, предположение, что города Запорожья вообще хотят сделать закрытый военный городок. Вы же знаете, да, что такое военный город? Это строго по пропускам въезд и выезд. Строят подземные школы, называются дети подземелья. Вот интересно, вот родители, которые будут отпускать своих детей. Будут ли они вообще отпускать своих детей? Людмила Зарина, если ты говоришь, что прекратились все военные действия, скажи, что надо сделать. Интересно знать, как ты думаешь, и я пойму смысл этих эфиров. Смысл этих эфиров. Ну, изначально, изначально, я вам хочу сказать одно. Я считаю, что нужно уже садиться за стол переговоров потому что, к сожалению, я нахожусь в оккупации, я не боюсь сказать этого слова. А почему, объясню, когда я пошла защищать людей, это не только ну, гражданских, да, не только от беспредела. против ТЦК это плюс гражданских, да, это пенсионеров, это инвалидов. И... И получилось за то, что ты защищаешь людей, гражданских людей, ты становишься сепаром, коллаборантом, тебя надо посадить, а в лучшем случае лишить гражданства. Если решить гражданство, то куда же тебя надо, куда-то ж тебя выселить. В Африку, в Австралию или еще куда-то. Назначены опять ни одно судебное заседание. Ни одно. И... Поэтому... Привет, Натали. Поэтому слушайте, у каждого, знаете, как говорится, у каждого своя правда, у каждого своя правда, да, ну, грубо говоря, в кавычках, я разумею. И у каждого свое мнение. Только покажите мне, покажите мне того, кто правильно живет все хоть не кошмарят благодарю сейчас не кошмарят не трогают не трогают после того как у меня появилась охрана и ну, нашлись люди когда которые решили это военные ребята которые решили все-таки оказать мне поддержку и моей, моей дочери и я завернулась до дал повноваженное по правам людей жду от них какой-то помощи Чтобы вернули гаджеты Нет, ТЦКшников тут нету. Это не ТЦКшники Вы же не ТЦКшники? Нет Это не ТЦКшники, а то люди переживают, что тут ТЦК Я не ТЦКшник Нет, ребят Знаете Вот что Спасибо, Наташа, и, да, и, я стала, вы знаете, и, когда и, ты видишь, что люди объединяются, и все-таки мне стало более спокойно, когда, как говорится, вмешалась третья сторона, выраженство, как раз вкусняшки продаются, да, продаются. Начала делать бисквитные бисквит это творожный со сливой. Сейчас я вам покажу немного. Вот он вот так вот выглядит. Лилечка, а покажи бисквит, пожалуйста. Бисквит. бисквит? Да, два людям. Это Лилечка. Привет. Она разворачивала. Вот Начинка полностью это творожная там со сливой, очень-очень ну, вкусный. да, Разобрали. уже практически распродали. И вот осталось немного булочек, булочка а, яблоко корица, а, с тыквой были, были ты, тыквой, с орехом и с медом, но их раскупили. И вон, если вы побачите, там видно, не видно, остался один, не, не видно, отражает. Один остался медовик. Значит, медовик я делаю порционно. Получается тоже очень вкусный. Понял, ну, I'm student with them. А хочу сегодня сделать вид... меренговый рулет. Еще не знаю, с какой начинкой. Украшение будет это персик, однозначно. Постоянным клиентам очень нравится. У нас уже есть постоянные клиенты. А вот сейчас я тебе переключу. Расскажи. Есть постоянные клиенты, которые приходят к нам за выпечкой практически ежедневно, которые уже люди попробовали. И всем нравится, так что надеемся, что наш процесс пойдет дальше и будем торговать. По крайней мере, сегодня булочки с тыквой, орехом и медом ушли на ура, просто улетели мгновенно. Вот, и второй раз, вот Анжела привезла второй раз выпечку, уже яблочко тоже самое уходит. Так что надеемся, что все-таки люди подтянутся и будут ходить к нам, и только к нам. Спасибо всем пока! Большое. Какая-то Нина пишет готовить. Нина, ты посмотри, как ты пишешь, ты с ошибками пишешь. Ты хотя бы писать, научись для начала. Не готовить, а готовить. Это слово готовка. Mm -hmm. Ну, я кась. Где находится ваш магазин? Мы находимся в парк Троянд. Только не со стороны ли одни даже Ботинского, а со стороны патриотической. Получается за орбитой на перекрестке налево. Сейчас. вот такая вывеска анжела рустемовна ну это же бренд уже и он такой небольшой вот такой стеклянный тут очень вкусный кофе кофе очень вкусный ой обязательно людмила так это не это пишет. Может и швец, не знаю. Не знаю, ребят, мне нравится, чем я занимаюсь. А знаете, какой прикол? Сегодня идет пара криминалистика, преподаватель. Наталья на вы тут? А я бегаю, одну партию сделала, отправила, и надо второй раз тесто поставить. А я подбежала, я звук выключаю, включила звук, говорю, конечно, конечно, я здесь. Я в говорю, и работаю, и лекцию слушаю. Как-то так. Приходится совмещать. Никто не говорил, что будет легко. Но я хочу сказать, есть две дороги. Дорога бомжа и дорога президента. Я выбрала дорогу президента, а не дорогу бомжа. Поэтому тяжело, конечно. Ну, это жизнь. Никто не говорил, что будет легко. Такая орбита. Причем здесь это? Спасибо, Сергей, Сергей. Поэтому на следующей неделе у меня не одно заседание, их, по-моему, даже три. Согласна, Тамара. Поэтому я думаю, что мне давно уже пора зарплату платить отпускные и все остальное. Но дело в том, что у меня отца зовут Рустем, не Рустим, не Рустам, поэтому вывеска была, мое имя от рождения и отца моего творца, это Рустем, Рустемовна, Анжела Рустемовна. Виталий, я планировала делать с творогом, соленым творогом, потому что люди спрашивают именно с соленым творогом. Тоже думаю, но только чуть, чуть дальше. Люди уже начинают привыкать. Значит, на завтра буду делать манты. Заказали. Значит, делаю на заказ, напоминаю, это полуфабрикаты, это вареники, пельмени, котлеты, манты. В описании канала есть мой номер телефона. Поэтому, кто хочет, можете обращаться. Также на заказ. В напоминальные дни у меня тоже уже заказали. Это булочки, это заказали пирожки и заказали пельмени. Ну, понемногу-понемногу движемся. Мне выпечка да, доставляет возиться с тестом одно удовольствие. Моя душа отдыхает. Я получаю от этого колоссальное удовольствие. А самое большое удовольствие получаю, когда покупатели хвалят. И, соответственно, я думала еще печь хлеб. Это небольшой. Знаете, как кирпичик, пока он будет небольшой. Небольшие они будут. Это и с тьмином, ну, разные. Это, допустим, это и семечка арбузовой. И, можно и итальянские травы. Осталось научиться коровая шишки на свадьбу. Нифиг делать. Очень хорошо получается именно... Больше всего это пироги с капустой. Они такой огромный получается, как каравай. Спасибо, Татьяна. Поэтому, ребят, кто хочет меня поддержать, в описании канала есть карта. Это по желанию, не по принуждению. О. А, Максим, можешь убираться в свое чистилище? Или тебя в отпуск оттуда отпустили? Всем хорошего дня. Все будет хорошо.